Я бы тебя обнял, но ты бы не далась. Какие только позы сварочной йоги я за это время не испробовала. Я не года, да Илон Маск должны мир спасать, что ли? Здесь вот выяснился нежданчик. И кукуха просто у тебя поехала, и все. Ну, да. Да, блин. Друзья, приветствую вас во второй части серии видосов о строительстве бортповоротного мини-погрузчика. И с момента окончания предыдущего видео я уже немножечко продвинулась здесь, а именно на ЧПУ плазморезе раскроила детали и собрала баки на прихватке. Но подробнее расскажу вам о них чуть-чуть попозже, а сейчас нужно вот эту вот гаечку варить в отверстие для сливной пробки, обварить баки и затем проверить их на герметичность. Поехали! Здесь заранее фаску не делала, поэтому прошлась болгаркой сначала тоненьким отрезным диском, а потом таким широким зачистным. Ну, теперь, я думаю, шов должен нормально лечь. Проверять баки на герметичность я решила таким же способом, как это делала и при строительстве лодки. Тогда было много вопросов по этому поводу, поэтому поясню. Это простой мел, разведенный в воде, побелка по сути, и керосин. Когда мел высыхает, изнутри промазываю керосином, а так как у керосина высокая проникающая способность, он проникает даже в самые мелкие поры и проявляется пятнышком на высохшем мелу. Итак, друзья, давайте поясню по бакам. Один из них топливный, другой гидробак. Каждый из них объемом 60 литров. Я думаю, ну, меня, в принципе, подтвердили мои предположения, что 60 литров будет достаточно для нормальной работы гидравлики. Что касается топлива, я понимаю, что 60 литров – это ну, просто овер дофига, можно до Москвы доехать. Но, тем не менее, баки симметричные, и поэтому делал два масла бака, еще дополнительно городить топливный бак. Что-то мне не захотелось. Внутри варила два усилителя. К слову, вот это вот все из тройки. Усилители сделала, потому что сверху будут находиться над баками стойки и стрелы. Нагрузка будет совсем немалая. И поэтому решила сделать вот такой сэндвич из каркаса самого бака, поперечных усилителей. Сверху будет горизонтальный лист и продольно расположенные стойки. Хочу сказать, что обваривать баки внутри было капец просто как неудобно, потому что когда ты туда внутрь погружаешься, во-первых, там темно, во-вторых, удобное положение рук занять ну, практически никогда не удается. И вообще, в целом, какие только позы сварочной йоги я за это время не испробовала. Возможно, поэтому, несмотря на то, что все швы, все стыки были обварены и снутри, и снаружи,
Проверка на герметичность показала, что в обоих баках в общей сложности есть 15 пор. Карл. Я когда лодку обваривала, проверяла ее на герметичность, на всей лодке было всего 3 поры, а здесь 15. Ну, в общем, тем не менее, сейчас они уже устранены. Внутри все швы я обварила вторым слоем, подварила там точечно снаружи, где было необходимо, все это подзачистила, и повторная проверка швов на герметичность показала, что пациент здоров, можно двигаться дальше. Кстати, на одном австралийском YouTube-канале по ремонту сельхозтехники видела интересную фишку. Чувак применяет горелку с таким удлиненным гусаком, так сказать, горелка для труднодоступных мест, что периодически бывает очень удобно. И я, к слову сказать, таких вот удлиненных горелок не видела ни в наших магазинах, ни даже на выставке Roosevelt в том году. Поэтому, если вы знаете, где они применяются или где-то их видели, напишите мне в комментариях, мне очень интересно. Но прежде чем заварить баки сверху, нужно для начала определиться с расположением всех технологических отверстий, в которые будут заводиться и выводиться коммуникации, и сделать, собственно, эти самые отверстия, потому что если заварить сначала сверху, а потом их делать, то тогда уже вся стружка, которая в результате сверления оказалась внутри бака, останется там навеки вечной. Поэтому сейчас надо мне вот это сообразить, а потом приступим. Ну что ж, двигатель водружен на свое предполагаемое место, но, если честно, сильно это не помогло. Пока прям вот понятно, что и как расположить, откуда завести гидромагистраль, откуда топливную, мне не стало. Потому что нужно еще определиться, надо ли это все дело поднимать, где будет располагаться генератор, где будет аккумулятор. Вот здесь вот еще будет раздатка с 2 гидронасосами. Сколько они места займут, насколько далеко они будут друг от друга, как располагаться, как это будет вот вся система натяжки, сколько это место займет, надо ли будет поднимать, повернуть, как-то перекомпоновать расположение всех вот этих вот деталей. Надо, в общем, разбираться в процессе. И все-таки начну я сейчас с раздатки. В общем, вот сколько деталей есть, которые нужно теперь как-то между собой поженить и приладить вот сюда. Благо, есть на ютубе информация, хоть немного, но тем не менее, несколько вариантов нашла, как это можно сделать, но выбрала для себя вариант, который применил Алексей Лапшин. Я уже говорила о нем в своем первом видео о строительстве погрузчика. Он занимается строительством мини-погрузчиков и поэтому, скажем так, является моим консультантом, периодически отвечает на мои умные и иногда не очень, в силу отсутствия опыта, вопросы, за что ему огромное спасибо. Вот, в общем, теперь нужно определиться с конфигурацией и размерами и приступить к изготовлению. Кстати, я не так давно перешла на Compass 3D. Уверена, многие из вас знают эту программу, ну или как минимум слышали о ней. Это довольно мощная российская система автоматизированного проектирования, ну или сокращенно САПР. Кто-то в ней учился, может быть, кто-то работает. Так вот, я недавно узнала, что у Компаса есть домашняя версия Compass 3D 21 Home всего за 1500 рублей в год. И эта версия не ограничена ничем, кроме невозможности коммерческого использования. Лично мне, как блогеру, очень понравилось, что я наконец могу вам показывать, что я проектирую и как, и при этом не нарушать условия лицензии и не рисковать получить по шапке. В общем, в домашней версии получаешь полный функционал профессиональной версии на год по цене, пары будничных походов в супермаркет за молочком да колбаской. Поэтому, кому актуально проектирование, ссылку на сайт программы оставлю в описании. А мне сейчас нужно вот эту вот деталь вырезать и примерить.
Пластина села отлично, но когда я снимала ее размер перед проектированием, вот здесь вот выяснился нежданчик. Дело в том, что вот здесь вот резьба М10 с шагом 1,25, а не 1,5, который стандартный, обычный. И я уже подумала, что не найду таких болтов в магазине, и мне придется вытачивать их самой. Я уверена, что вы были бы рады посмотреть, потому что вы очень соскучились по токарке, правда? Но, тем не менее, победил коллективный разум. Я опубликовала в Телеграме коротенькое видео с вот этой вот проблемкой, и подписчики посоветовали мне заехать в магазин автозапчастей, и особенно писали про магазин КАМАЗ. И правда, в КАМАЗовском магазине купила вот такие вот болты, они усиленные, это от крепления сцепления КАМАЗа. Идеально сюда подходят, так что спасибо всем огромное, кто помогает советами, это очень сильно помогает мне в работе. И если вы еще не подписаны на телегу, подписывайтесь туда, ссылочку оставлю в описании, потому что там я присутствую гораздо чаще, практически каждый день, и к тому же вы можете раньше увидеть, что происходит, что я здесь делаю, до того, как выйдет видео на YouTube. Теперь сюда нужно сделать еще одну пластину, которая будет крепиться к этой же. Между ними будет вот сей агрегат из шестеренок, а уже сверху на эту пластину будет крепиться насос НШ. Друзья, я знаю, что многие из тех, кто меня смотрит, так или иначе связаны со станками ЧПУ. И, соответственно, знают, что неважно, будь то резка, фрезеровка, токарка, при создании управляющей программы перед обработкой очень важную роль играет постпроцессор, который вы используете. Поэтому предлагаю вам познакомиться с ребятами из компании «Центр постпроцессирования». Как уже ясно из названия, ребята занимаются разработкой постпроцессоров для станков ЧПУ. Срок изготовления от 3 рабочих дней, затем выезжают на предприятие для отладки работы станка на тестовые детали. Специализируются они на таких CAM-системах, как SolidCAM, Siemens NX, ADEM, PowerMill, MasterCAM и прочих. Создают постпроцессоры для фрезерных, токарных, токарно-фрезерных, электроэрозионных станков, автоматов продольного точения, а также модернизированных старых и китайских станков. Поддерживают различные стойки ЧПУ, такие как Fanuc, Numeric, Heidenhain и другие. Компания присутствует по всей России, а также в Казахстане, Узбекистане и Белоруссии и дает 2 года гарантии на работоспособность с бесплатной поддержкой. Более подробную информацию вы можете найти на сайте компании, ссылку оставлю в описании, а также можете получить скидку 50% на разработку постпроцессора по промокоду Люция. Скидка действует до конца 2022 года. Вы, конечно, возможно, спросите, почему я вот эти 4 отверстия решила просверлить, а не вырезала на плазморезе так же, как остальные. Я вам поясню. Небольшие отверстия вырезают с определенной конусностью. Даже на новой расходке в любом случае конусность есть, и они не идеально ровные. И не знаю, возможно, дело в плазматроне, может быть, в источнике, но тем не менее, чтобы они прям идеально ровные были, добиться у меня пока не получается. Даже на довольно больших радиусах все равно определенная конусность есть. А эти пластины должны быть максимально соосные, идеально ровные, по отношению друг к другу, потому что на них будет крепиться все остальное. Это несущие пластины, поэтому их решила просверлить в паре, чтобы все было плотненько и четко. Товарищи, первая примерка прошла успешно.
Я смогла одеть и натянуть ремень, и это значит что? Правильно, что все отверстия спозиционированы, все размеры рассчитаны верно. Соответственно, можно теперь закончить раздатку и установить двигатель на место. Слушай, мне кажется, или он на меня смотрит? Если так, то Optimus Prime уже явно не тот. Да не парься ты, кукуха просто у тебя поехала и все. Колотить, чё понагородила-то тут? Ну чё понагородила, капец. Хотя не мое это дело, пойду я, вот у меня там еще грязно. Ну, да, может быть, я, конечно, перефантазировала немножко, не исключаю. Но я хотела, чтобы получилось максимально крепко, потому что после того, как на двигатель я прикрепила всю вот эту вот раздатку, центр тяжести как бы немножко сместился. Видите, я даже рукой могу его легко наклонить. Поэтому я вот эти вот крепления немножечко вынесла сюда и хотела, чтобы максимально от провисания также сделать укрепление, поэтому приделала к трубе. Здесь 25 на 25 толщина стенки 3, еще из тройки вот такие вот крепления и полоса 4. Теперь надо сделать ответные крепления вот сюда и установить это все на место.
вообще меня отвлекаешь. Знаешь об этом? Знаешь, и тебе пофиг, да? В общем, двигатель установлен на свое место. Подушки я использовала от вазовской классики. И хочу поблагодарить... Кот, не лазь, пожалуйста, сюда. Выходи давай отсюда. Все, до свидули. Хотела сказать спасибо всем, кто откликнулся на мою просьбу в прошлом видео и написал мне в комментариях советы, от чего можно подобрать подушки. Прям... Вот так вот это выглядит более крупным планом. Вот эти вот крепления еще пока не обваривала, они только на крепеньких прихватках сидят. Есть доступ к сливному болту, и вот здесь вот внизу еще будет располагаться аккумулятор и генератор. Но подумать еще надо, как их здесь лучше расположить. Напоминаю, что по промокоду Люция действует скидка 15% на всю продукцию компании Lanchin. А Lanchin – это один из крупнейших производителей силовой и мототехники в мире. В России они представлены самой разнообразной техникой, от силовой и мототехники до садовой и строительной. Конкретно вот этот вот двигатель мощностью 30 лошадиных сил, пожалуй, самая популярная модель в линейке, потому что он очень широко используется, например, в вездеходах, мини-тракторах, мотопомпах, аппаратах высокого давления и так далее. И, кстати, у него есть инжекторная версия. Оставлю в описании ссылку на сайт компании Haber-Trus. Это официальный представитель завода Lanchin, который обеспечивает техническую поддержку, гарантийное и постгарантийное обслуживание, а также наличие запчастей и расходных материалов. Итак, еще одна ступенька на пути к готовому погрузчику пройдена. Теперь самое время проотвечать на ваши комменты. И тут вот первые вы сейчас прям оцените. Красивая баба, я бы тебя обнял, но ты бы не далась. Обидно. Ребят, ну это просто вот тот случай, когда ты и знать не знала, а человек себе испанские страсти в голове напридумывал, еще и обиделся на тебя. Бывает. Чтобы та самая в кепочке не мешалась и не вклинивалась в твои видосы, могу ее забрать к себе в помощники. Тут, понимаете, такое дело, это же вот как в семейной жизни. Вот вроде подбешивает немножко, но это ж моя половинка. О, канал Будни Сантехника написал Люция, мой голос в конкурсе был в твою пользу. Спасибо большое, очень приятно. И я же, кстати, забыла вам рассказать. Недавно случилось довольно приятное, но неожиданное событие. Меня номинировали на премию DIY блогер года в категории «В мастерской». И сейчас самое время проголосовать. Голосование длится с 1 по 30 ноября, так что смело заходите, ссылку оставила в описании, голосуйте за того автора контента, который вам больше по душе. После слов «муж» интерес к каналу пропал. Ну, чувак, извини, случается, наверное, такое. Всего доброго, счастливого пути. Люция, тебе нужно открывать современный институт благородных девиц, и ты спасешь мир. А то куда ни глянешь на женский пол, одно разочарование. Если больше было бы таких, как ты, у нас бы уже давно цвели поля на Марсе. Спасибо, конечно, но минуточку. А что это мы всю ответственность перекладываем, во-первых, на женский пол? А во-вторых, что, только я, Негода да Илон Маск должны мир спасать, что ли? Вы там тоже давайте подключайтесь. Что ж, друзья, постаралась вам показать весь процесс максимально подробно и понятно, но так, чтобы сильно не перегружать вас информацией. Если у вас остались вопросы, какие-то комментарии, замечания, конструктивная критика, пишите в комментариях. Я все читаю. Ну а на сегодня, пожалуй, закончу на этом. Продолжение будет уже в следующем видео. И, кстати, в следующем видео будут уже некоторые изменения, которые достойны переоборудования и частично капитального переделки третьей моей мастерской, но оно того стоит. Да, я знаю, что вы долго ждали видео, что оно долго не выходило. Постараюсь в будущем больше такого не допускать, но вы тоже меня поймите, когда нет готового ТЗ, готовых чертежей, когда ты приходишь, уже приступаешь к работе руками, все это занимает довольно много времени. Поэтому надеюсь на ваше понимание. Все, ухожу монтировать. Всем чао-какао. Кстати, на одном... Язык впереди меня бежит. Так сказать, нужно сначала определиться с расположением... Блять, гребаные шланги! Ну что, двигатель водружен на свое в плазматроне, вернее... Блядь, да что такое? Никто ничего не слышит. Можно подобрать подушки для... Подушки просто. Тихо. Все, до свидули. Да, блин!